У нас в подсознанке то, что это все, блин, это простая как Жигуль, надежная как Мерседес из 80-х. И не гниет нормально, как Audi A8, да, она не алюминиевая, но не должна гнить, потому что это масложор у всех. Цепь растягивается к 150 тысячам километров. Ну, плюс-минус, кто-то больше, кто-то меньше. Что-что, а французы умеют рисовать дизайн. Вот. Единственное, что здесь много таких наворотов Toyota сделала ненужных. Тормозная трубка стоила 300 рублей на рабочий цилиндр сцепления. Все достаточно примитивно по ГОСТу, но Toyota нет этой инертности, этой неповоротливости. Всем привет, ребят, вы на канале Юра. Сегодня поговорим о Toyota. Так ли она хороша, проста, надежна, неприхотлива. Ну, в общем, все по стандарту, потому что ассоциация у нас, у людей славянских, то, что Toyota мечта идиота, она никогда не сломается, она во всем хороша. Я не собираюсь вас в этом переубеждать, но хочу поговорить, действительно ли это так, и некоторые слабые места выявить все-таки. Автомобиль вышел в 2003 году, в 2006 был рестайлинг, классика, бампера, фары, задние фонари изменили. И еще плюс дублер поворота уже крыло покинул и заселился уже в зеркале. Самое главное то, что и всегда по логике с рестайлингом либо там новые двигатели, обновленные хотя бы, либо там функции, все остальное. Но здесь вот двигатели, что касается дизелей, потому что я люблю больше дизеля, вот 2.2, 2AD, вот, которые маркировка их, они пришли именно с 2005 года. То есть на доресте они еще есть. Не с рестайлингом пришли новые двигатели, то есть двигатели вышли раньше, чем вышел рестайлинг автомобиля. Ну, так для информации. По типам кузова есть, как у нас, универсал, есть седан и лифтбэк. Не в обиду владельцу, универсал смотрится хорошо, он практичнее, но я универсалы люблю, но мне больше нравится лифтбэк. Ну, седан тоже неплохо, но лифтбэк, как они изобразили, это просто произведение искусства. На тот момент машина очень хорошо, классно выглядела, конечно. Хотя вот тот же Шкоды и Пассаты в свое время, даже А4 Audi неплохо выглядел, но все равно здесь уже по современнее дизайн. Ну, разумеется, потому что машина в 2003 году выходила, а те уже находились на конвейере продолжительное время. Но тем не менее, и дизайн изобразила французское ателье. Что-что, а французы умеют рисовать дизайн. Вот это, у них вот это действительно хорошо получается. Во многих других аспектах они проигрывают, но с точки зрения дизайна рисовать они умеют, вернее писать дизайн. По ходовой здесь классика. Спереди Макферсон, сзади многорычажка. Это уже полюбившаяся схема ходовой. И ничего в этом плохого, конечно же, нет, потому что задние многорычажки, многие боятся, ну, многорычажка, балка надежнее. Балка надежнее, но она жестче. Но многорычажка, у меня тоже на машине многорычажка, я не скажу, что я уже там прям не вылезаю из нее. Она достаточно надежная, долговечная, ну, не то чтобы неприхотливая, но она выносливая. Макферсон есть Макферсон, 2 сайлентблока, шаровая опора, там по сути, да, всегда затратно, лишний рубль, всегда жалко потратить, но Макферсон самый простой, проще уже некуда, и по стоимости все равно самый дешевый, да, в сравнении с другими вот автомобилями некорректно, с более современными сравнивать, но тем не менее, вот недавно снимал Chevrolet Malibu, да, там тоже Макферсон, но спереди уже плавающие сайлентблоки, уже дороже у Макферсона, специально уже там лишнюю копейку, но, конечно же, наши предприимчивые люди ставят обычные, никаких плавающих речь не идет, вот, тут то же самое, в принципе, и здесь. Ну, здесь плавающих нету. Ну что, по движкам? Вначале по бензину. По бензину были 1.6, 1.8, 2.0 и 2.4. Все названия двигателей отдельно выведу. По проблемам, в основном, они все одинаковые. И конструкция двигателя в основном одинакова. Ну, там 110 лошадей было у 1.6, у 1.8 129, по-моему, там по мощностям. Но сама конструкция. Алюминиевые блоки. Система ВВТ, ну, изменение газораспределения на впускном валу. Цепной привод ГРМ, гидриков нету. И в основном у всех такая же самая проблема. И проблемы двигателя. Это масложор у всех. Цепь растягивается к 150 тысячам километров.
Ну, плюс-минус, кто-то больше, кто-то меньше, но в среднем 150. Кто-то и 200 проездит, и больше 200. В 2.0 заявлено, что чугунные гильзы. Это там отдельно даже выписано. В 1.8 были лютые масложоры практически с нуля. Но с 2005 года уже пошла другая поршневая. И уже кольца толще, и масложор уменьшился. Боится перегрева двигатель, по-любому это алюминий. Любой двигатель боится перегрева. Вам тоже плохо, когда у вас температура 38-39, правильно? А так ничего критического и такого уже прям глобального ничего нет. Масложор, здесь может кто-то сейчас начнет меня хаять в комментах. Масложор, я хочу сказать, что понятие относительное, потому что можно за 10 тысяч километров пробега, ну лучше чаще масло, нет, там в 7-8. За 8 тысяч, к примеру, можно долить литр или около этого, ну я считаю, что это не критично. Можно, как у многих других производителей, не буду антирекламу тут уже производить, но у многих там на 4000 2 литра доливает, то есть масложор, понятие относительное. 100 грамм, это тоже масложор. Если вы долили, из принципа к вопросу подходите, это тоже масложор. Если вы литрами доливаете, это тоже масложор. Поэтому это все не так уж однозначно. Если вы там литр дольете на этих 8000, это ничего страшного, это нормально. Помимо масложора и растяжения цепи ГРМ, что нужно гидрики, тепловой зазор там ориентировочно раз в 100 тысяч регулировать. Ну и, разумеется, любой двигатель боится перегрева. Ну, много мелких обычных проблем, там засорение дросселя, у вас обороты плавают, да, там свечи надо будет поменять, когда-то опора двигателя когда-нибудь выйдет из строя. То есть, ну, вот такие вот все мелкие обычные проблемы. По дизелям. Здесь было еще 4 дизеля, 2 двухлитровых и 2 2,2 литра. У нас один CD. Второй уже был 2AD, но там и 2.2 уже объемами. Те 3, один CD это старый еще олдскульный, надежный. Те 3 остальных, то есть двухлитровый и 2 с 2.2 объемом, одинаковые проблемы и одинаковая конструкция. Самое главное, это алюминиевый блок, но с чугунными гильзами, правда, все в этом порядке. Цепной привод ГРМ, и все дизеля системы впрыска Common Rail, это очень хорошо. Вот. Цепи тоже начинают греметь, но в основном натяжители нужно менять, успокоители. Когда вы слышите шум, грохот, надо туда лезть, по сути. А так излишне, ну, тем более сейчас, тратиться нет смысла, это очень дорого все будет. Алюминиевые блоки, чугунные гильзы, и самая главная проблема, их две. Это масложоры, как заявлено, но и на этот двигатель написан масложор. Но в основном владелец доливает пол-литра там на 10 тысяч километров. Ну, я считаю, это приемлемо, это немного. Даже если литр на десятку, машина, которым 20 лет уже почти, то есть это нормально. И пробой прокладки ГБЦ. Да, вот дизель работает любой под хорошим давлением, и Common Rail тоже под нормальным давлением, топливная система работает, поэтому у дизеля это всегда есть. Я и на своем B4 менял прокладку ГБЦ в свое время, и сейчас, когда на своей менял сейчас ГБЦ, все прокладки помимо, машина сама лучше едет. Все равно это уже возрастной косяк, особенно у дизеля, который на большом давлении работает. Это нормально. То есть это не такие критичные проблемы. S1 CD 116 лошадиных сил с 4000 оборотов, 280 крутящего с 2000 оборотов. Самое мое любимое 82,2 поршень, ход его 94. То есть двигатель длинноходный, и его по сути очень хорошая тяга снизу должна быть. 18,6 степень сжатия. Достаточно высокая, но нормальная. В принципе, у ВАГа 1,9 от ПДшные в то время были, 2003 год, напоминаю, машина. Было у ВАГа 19,5, тут 18,6, то есть оно будет тише, приятнее работать с этой точки зрения теоретической. Расход топлива в городе заявлено 7,6, но по факту где-то 8-8,2 будет расходовать. В зависимости тоже от стиля езды, конечно, и от качества топлива, потому что я замечаю, на некоторых заправках я экспериментировал, бортовой компьютер, я езжу в одном стиле езды и по одному и тому же маршруту. И я все равно вижу, что на пару десятых топливо отличается, потому что везде свое качество топлива. Тоже от партии зависит. Короче, если педантично подходить к этому вопросу, тут разговор долгий. Преимущество двигателя – это то, что привод ГРМ ременной. А в настоящий момент, в наше время, уже ремни ходят дольше, чем цепи. Цепи быстрее растягиваются. Даже если цепи не растягиваются, изнашиваются натяжители, успокоители цепи, все равно туда приходится лезть. И менять все, кроме цепи. Но все равно это недешево. По таким косякам принципиальным, то что вот на ВАГ 1.9 комплект ГРМ стоил 400 с лишним рублей, здесь 700 рублей, вот, зимой до подорожания цен.
Тормозная трубка стоила 300 рублей на рабочий цилиндр сцепления. Ну, поставили, конечно, от Mazda 626 за 50 рублей. То есть в любом плане нужно всегда создавать форум и самому уступать в сообщество, где вам владельцы посоветуют, где вы будете что знать. А так, ну, всякие патрубки, там тоже свечи накалы придется поменять. То есть ничего такого критического не будет. Единственное, что смущает и немного раздражает, особенно сейчас, то, что машины не такие массовые и много запчастей нужно искать под заказ и ждать. Нету в наличии. В отличие от того же Вага, вот его преимущество, то, что его дофига просто. И много чего есть в наличии в этом плане. Здесь вот картину омрачает вот это вот ожидание ему. По коробкам были 4-5-ступенчатые автоматы, 5-6-ступенчатые механики. Но, разумеется, механики рассчитывайте на замену сцепления в худшем случае. И раз в 50 тысяч я все же менял бы масло в коробке. Плюс по автоматам 20 лет машинам, тут уже не скажешь их надежности либо ненадежности. В целом надежно, но 4-ступенчатые они все равно будут славиться перерасходом топлива. Они уже по сути все равно устарели и не такие бодрые и резкие. Все же на механике будет поинтереснее. Если вы в городе живете, где нет не миллионник, а меньше населения, в принципе вам механики будет удобно. Но автомат вы рискуете расходом топлива повышенным. Итак, по салону. В салоне здесь нет таких прям смелых идей нестандартных. Все достаточно примитивно по ГОСТу, но Toyota должна быть надежна и оснащена хотя бы минимально необходимым минимумом. Вот, сам не понял, что сказал, ну ладно. Единственное, что да, смело еще, это для 2003 года актуально, конечно, CD и кассетная магнитола, но если у кого-то еще кассеты остались, я думаю, это у людей в возрасте, то можно еще поностальгировать. Климат-контроль, так же, как у моей машины, точнее примитивный, да, там подогрев заднего стекла, тут все кнопочная, привык к крутелкам, но это дело привычки. Здесь кнопочно все уменьшается, добавляется температура. Ну, конечно, подстаканник, это тоже хорошая вещь, хотя я привык, как у меня вот здесь снизу. Ну, тоже это дело привычки. Это ничего такого, чтобы... Здесь нету просчетов именно в эргономике, то, что там какая-то кнопка не на своем месте, неадекватное какое-то расположение. Все достаточно удобно. Круиз также удобно расположен. Здесь я тоже привык к этому всему. Громкая связь, управление бортовым меню. Я уже не раз упоминал и хвалил японцев за то, что они все равно молодцы в том плане, у них даже автомобиль с самым слабым двигателем не будет, вот, в отличие как у немцев, не будет самым таким бедным с точки зрения комплектации, потому что если у немцев самый слабый двигатель, там уже нету ничего. И здесь же я это больше упомянул на Шкоде Октавии, которую я снимал. Здесь же все равно самый слабый двигатель даже будет, но круиз, там климат-контроль, хотя бы какой-то минимум, но будет. Вот опять же все стеклоподъемники электронные. У B5 Passat большинства все равно сзади весла. То есть здесь опять же преимущество перед немцами. Конечно, торпеда не такая мягкая, как у ваговской. Здесь все равно твердый пластик. Ну, как у Opel, он не отходит, пальцы туда не засунут, таких щелей нету, что они выгибаются в обратную сторону. Но хотелось бы, чтобы немного было помягче. С требованием времени и состояния перешит потолок. Но черные потолки мне вот больше нравятся, честно говоря. Очень хороший, приятный материал. Ну, не самый дорогой, конечно, но все равно приятный, радует глаз. Подлокотник раздельный с двумя нишами, то подключи под мелочь, здесь под чеки какие-нибудь, и ниша под ним, конечно, тоже очень хорошее решение, потому что чем больше всяких бардачков, кармашков, всегда плюс, потому что сколько бы их ни было, их всегда не хватает. Сиденье с боковой поддержкой, не бесформенное, примитивное, не самое дешевое. Это тоже радует. Хотя вот и многим хотелось бы кожаный салон. Я лично не сторонник кожаного салона, и для меня это наоборот плюс. Сел сам за собой, и места мне достаточно. До переднего сиденья еще полное места. Над головой места тоже хватает. Подлокотник с двумя подстаканниками тоже очень удобный, мягкий. Нету ниши крышки для перевозки дальномеров. Это, конечно, немного печально. Ну, а в принципе и все. Розетка 12 вольт. Но диван мягкий, удобный, комфортный.
На дальняк будет удобно на этой машине ехать. Это обычная городская машина, семейный такой универсал, хороший. Подходит для разных целей, с учетом того, что это универсал. Но и о самом главном, конечно же, цена. Нас всегда интересует, сколько машина стоит, особенно сейчас, я думаю, правильно? Всего продавало 45 таких машин, но не особо много их, да, по количеству, но все же из 45 можно что-то выбрать. Это общая куча. И дорестовые, и рестовые, как обычно, я всегда в кучу собираю. Самое дешевое 5350, белый лифтбэк, да, рестовый, разумеется. Какой-то автохаус его продает, ну, конечно, там пробег уже за 400, но тем не менее 5350, цена его долларов. Самая дорогая была уже рестовая, дизель. По-моему, седан или лифтбэк, как непонятно, машина сфоткана. 8950, короче, 9. 8950, 8800, 8700, вот такие вот цены. Короче, от 5,5 до 8,5, в принципе, можно найти. И еще один факт тоже о цене. Зашел, посмотрел цены на запчасти, ну, расходники. В принципе, то, что я менял в своих машинах особо. Ну, и часто так периодически меняешь. Посмотрел, вот, запчасти дороже. То есть она по обслуживанию, она дороже, ну, это я для себя смотрел, она дороже каждого моего автомобиля по отдельности, по обслуживанию. То есть это уже наводит на мысли, хотя Toyota хорошая, надежная, но... Ну что, первое, по звуку работы двигателя, да, мягко, тихо, в отличие от того же Вага, ну, у которых уже степенжати там по 20-ку было, это, конечно, плюс. С точки зрения, что не так дизель чувствуется, потому что многих просто дизель раздражает, что он тарахтит. Здесь помягче работает. Ну, конечно, более современные дизеля, где 16-16,5 степенжати, они тоже тихо, спокойно работают. И современные бензиновые двигатели, турбовые, с непосредственным впрыском, работают так же, как и дизеля по звуку. Там. Ну, уже тяжело отличить, так скажем, многие тарахтят также. Единственное, что здесь много таких наворотов Toyota сделала ненужных. Он постоянно, компрессор кондиционера включается. Даже если вы не пользуетесь, выключили, он постоянно вращается от ремня. Если у многих там электромуфта, то он начинает работать, то здесь постоянно. Опять же, ГРМ дороже, хотя ременной привод ГРМ на 16 клоп гораздо дороже стоит, чем многих конкурентов. Тоже непонятно, что там за такие ролики, золотые, что ли, там. Преимущество, конечно, длинноходная поршневая. Вот это просто идеал. Потому что я чуть-чуть уже нажал, уже до 3000 выкрутил сразу же. Потому что чем я люблю эту тягу снизу, нарванность. А дизель создан для тяги снизу. Я не понимаю, вот BMW, многие другие не ставят. Ну, за счет автомата, за счет переключения вы не чувствуете. Но все равно я-то чувствую, я прислушиваюсь к этому. Все равно нет вот этой нарванности, резкости снизу. А дизель так и создан, чтобы максимально крутящий, бешеный крутящий снизов. И их делают не длинноходными, да, но ход очень короткий, там практически квадрат, как у BMW 84 и Porsche, ход 88, то есть практически квадрат. Нету вот этого вот, как будто тебя вот за шкирку взяли, иди сюда. Вот нет этого рывка, серьезно, которого я так люблю, к примеру. И по логике дизель им не должен обладать, потому что ну, дизель сделан для паровозной тяги, для уверенной паровозной тяги снизу. По ходу все равно 110-120 она спокойно берет, нормально разгоняется, на ней бодро достаточно ехать. Она не тупит, она, скажем так, не пьяная, нету такой разгона по инерции, вот этого нету. Хотя 116 лошадей, 280 крутящих, 2000 оборотов, казалось бы, ну, не такие уже серьезные показатели, но она достаточно бодро едет. Она, по-моему, 1350 в снаряженном состоянии вес имеет. Но нас двое сейчас в машине, и нормально, для таких показателей нормально тянет. Тут снизу подрывается и сразу вот в 3000 спокойно выкручивает машина. Казалось бы, да, мы не на BMW, мы не на квадровой Audi там для понта, да, это не молодежная машина, она создана, ну, больше для семейных людей, там, для, как универсал, она много чего для перевозок поможет. Ну, семейный универсал, конечно, как и многие другие автомобили. Но здесь нет этой инертности, этой неповоротливости, там, эффекта тюления вот этого нету. Она все равно начинает давить кашетку в пол, она сразу начинает брать, это уже 100. Она сразу же отрыв берет. Я вот, когда смотрел именно технические характеристики, все равно мы все зависимы от цифр. Смотришь 110 лошадей, там 116, смотришь крутящий 2000 оборотов, с 2000 оборотов, ну, долговато, но вроде еще нормально. Хотя крутящий неплохой пошел. Вага 110, ну, в принципе, 130 лошадей, там уже 300-310, а здесь 116 уже 280. То есть так не особо и плохо.
смотришь, но все равно вроде маловато, но так на ходу я понимаю, что машина достаточно бодрая. В плане динамики, вот я ожидал, что она медленнее, больше такая вот неповоротливая. Но здесь наоборот, она вот в этом плане ожидания превзошла. Многие автомобили у нас заочно тюнингованы. Что значит заочно? У многих уже с возрастом проблемы по недодуву. И люди просто блоу гасят, чтобы турбина не сбрасывала и дула постоянно. И многие уже так, в том числе мой B4 такой же. Может быть и здесь то же самое, но все равно для сравнений с показателями она все равно достаточно бодро едет. И очень отлично набирает, потому что от 60 до 100, ну вот буквально сколько, сейчас 3-4 секунды прошло, как я начал говорить. Уже 110, 120, она спокойно, непринужденно разгоняется. И ну, динамика здесь просто потрясающая для такой конфигурации, для такого автомобиля. Ну и за счет этого, я думаю, много чего можно и простить. Но с другой стороны, если вам нужно менять ГРМ при покупке, если он не заменен, это можно торговаться. Если вы заменили, то надолго вам его хватит, по-любому, там 70-90 тысяч вы наездите на нем. Подвеска примитивная, простая, то есть, ну, везде у всех свои косяки. И как я говорил, и говорю, и буду говорить, то, что кузов самое главное в автомобиле, потому что если есть кузов, есть автомобиль, а по кузову она не самая плачевная. Она все равно не выгнивает. Да, она перекрашена, но ей уже 20 лет будет в следующем году. Это нормально, я считаю. И тут не лезут жуки ежедневно. Она не выгнивает, прям не цветет. То есть кузов здесь еще очень... Достаточно серьезный аргумент этого автомобиля. В сравнении с многими другими. Крета 3-летняя приехала с таким уже над номерной рамкой. 3 года машине. Сколько сейчас Креты новые стоят. Поэтому хочу сказать то, что на уровне. И полоседаны, и солярисы, многие уже там цвести начинают, 7-8-летние автомобили. Жуки уже можно найти на машине. По финалу. 2003 год. Машина, разумеется, перекрашена, но она не выгнивает, как многие другие. Поэтому в этом плюс. Да, что-то дороже в обслуживании. В целом она все равно мягкая, приятная. И здесь получается спорная ситуация. Ну, нельзя сказать, что идеал, потому что некоторые запчасти дороже, чем у того же ВАГа. Но вот с точки зрения кузова, общей надежности автомобиля, она хороша. Да, действительно, что Toyota есть. Так как это Toyota, и у нас в подсознанке то, что это все, блин, это простая как Жигуль, надежная как Mercedes из 80-х. И не гниет нормально, как Audi A8, да, она не алюминиевая, но не должна гнить, потому что это Toyota, у нас по сознанке такое сидит. Как от Toyota ждешь большего, но не скажешь, что разочарован в этой машине, потому что, вот, к примеру, более современные Toyota уже 3-4, там, 5 лет уже жучки лезут, уже 50-е Camry по второму кругу в малярке стоят, поэтому в этом плане все равно машина не разочаровывает. 40-ки так не гниют, как начали 50-ки гнить, а 70-ки вообще крышку багажника поднимаешь, она как рулить ей можно, она уже люфтит. Поэтому не все так однозначно, ребят. Если вы найдете такую машину, ну, честно говоря, вот я сам засматривался на такие. Ну, они мне нравятся, именно дизеля. Не буду сворачивать на второй круг. Спасибо большое за внимание. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте колокольчик, смотрите предыдущие видео по Тойотам. Счастливо!